Соловйов та Ходарьонок, схоже, зрозуміли, що їм не вдалося таки подати своїй невибагливій аудиторії захоплення вугледару як велику перемогу російської армії. Та й тут, мабуть, варто сказати, що й самі окупанти то у соціальних мережах скаржаться, що саме місто їм ніяк не цікаве, бо воно повністю знищене. А от кількість втрат і техніки в окупантів тут зашкалюють. Тож, мабуть, через це у Соловйова сьогодні. Вот такой какой-то минорный эфир. Фронт трещит-трещит, но сопротивление жестокое на всех направлениях. Но дело в том, что вот мы иногда себя обманываем в том, что некоторыми репортажами о том, что морально-психологическое состояние личного состава вооруженных сил Украины неудовлетворительное, что там наблюдаются случаи отказа от ведения боевых действий, ухода с позиции и так далее. Но если бы обстановка развивалась именно таким образом, как иногда делается в наших некоторых сообщениях, то мы наверняка были уже на левом берегу дни. А пока, пока ситуация такая. Да, у нас есть определенные успехи. Это и Угледар, это и обстановка в районе Покровска и Торецка. И иногда даже кажется, что украинский фронт начинает сыпаться. Но, тем не менее, у противника в настоящее время готовятся стратегические резервы. Вот я имею в виду эти 14 бригад, которые они еще не вводили в сражение. И вполне возможно, что в критический момент обстановки на фронте именно эти резервы будут задействованы. Так что, прошу прощения за такое выражение, еще шампанское открывать рано, несмотря на все успехи наших вооруженных сил за последнее время. Обстановка достаточно сложная, обстановка достаточно сложная. И противник не демонстрирует ничего такого, чтобы говорила о его там ослаблении. Ну а визнавши ось це, пропагандисты так уж змирилися и с тем, что Курская область станет предметом торги на майбутних переговорах, и что их військове керівництво бреше. Несмотря на некоторые заверения на начальном этапе, в котором уже месяц о том, как быстро мы решим проблему Курски, ну что-то пока я не вижу никакой быстро. И мало ли, Но... эти комментарии, которые были сделаны людьми с большими погонами, они как-то так вот... Сейчас к ним не возвращаются, а ситуация очень сложная. Оказалось а, бы, тогда обещал день, два, три, и проблема будет решена два месяца, и сопротивление вооруженных сил Украины на этом участке линии боевого соприкосновения не то, что не ослабевает, а он продолжает контратаковать, контратаковать удерживать свои позиции. И, и, и вовсе даже не намерен там приступить к какому-нибудь не то, что э, беспорядочному, а даже организованному отходу. И, по всей видимости, все-таки э, обстановка на этом участке фронта будет рассматриваться руководством Украины в дальнейшем. Вполне возможно, что в дальнейшем, как один из политических козырей при э, ведении переговоров. Но мы все это знаем и без заяв путинских посипак. Я просто вирішила нагадати вам, що вони таки панікують, тому і звучать в їхніх ефірах такі заяви. Звучать до речі, останнім часом якось трохи навіть стримано. чи я б сказала не впевнено. Бо чомусь Соловйов почав ретельніше фільтрувати кожне своє слово, тобто все, що вилітає з його рота, і Верховний так говорить, то там, якраз запаніки піднімають, що кажуть, можна вздрогнути. Це немножко страшно. Дай бог що вот, Я така раз И хотел сказать, главный месседж-то был в том, что у нас, слава богу, не терпило. Да С нас... руководит, как ты очень это... многие. Где ты и... эту терминологию поднабрал. Я тебя прошу, посмотри, почему. А я не собираюсь читать. Слушай, зачем Хорошо. мне ходить и читать, что написано на заборе? Зачем мне опускаться до уровня этих Зачем мне а на вот. полном серьезе... Но зачем мне тащить на в мою программу, зачем мне тащить жаргон непонятно да кого. я тебе объясню, почему. Потому что этот жаргон принимают наши, типа, патриот, Да мне плевать на них. Начинают... Раз... Да Они хорошо, не пот... тебе плевать. Мне... мне... Это не читают. Потому что я... Других Минутск, можно. можно пользоваться языком Льва Николаевича Толстого, можно. а не Фени и не Цофи? Можно. Правильно. Вот. И Поэтому можно сходим... может все-таки поднимать, а не спускаться вниз. Потому что если мы начнем говорить таким языком, ну тогда я давайте... Ми ж то знаємо, ким він є насправді, і архівів його погроз і цинічних висловлювань, яких його справжнє обличчя вистачає. Пригадайте, хоча б ось цей уривок з його ефіру. Прідателі духа. Ну, ви же лживі тряпки, ви же нічтожество, ви же резинові технічні здійсни, которые на своє садили западні спецслужби, і тають вас ваші ж грязне отверстия. Це вже реакція московитів на приїзд Рюта в Київ. Нагадаю, новий генсек НАТО Марк Рюте здійснив свій перший закордонний візит у Києва, аби дати чітко зрозуміти, що альянс на боці України, і тут понеслося на цьому фоні. звісно, питання виникає, чому до сих пор Зеленський там гуляє по українським містам, селфі робить, Гостей приглашает. У нас, по-моему, есть И вообще безопасно передвигается по этому. Да, у нас есть и опыт, и средства, все у нас есть для того, чтобы прекратить это безобразие. Там э, гостей, я говорю, принимает там он, как мы уничтожили в свое время? Дудаева, хатаба э, Басаева. Все же было, так сказать, совершенно сделано технично, э, со всех точек зрения. Хочеться надіятися, що операція і підготовка ведеться. Тож, як бачите, таки біснуються рупори Путіна і панікують. Але що нам до них нам же з вами своє робити? Тому давайте продовжувати невпинно підтримувати збройні сили України.